последних числах сентября, так сказать, в столице Ижемского района прошел 10-й юбилейный съезд межрегионального общественного движения «Извятас». Впервые на просторах Коми, тогда еще АССР, об Извятас узнали 19 сентября 1990 года, когда в Ижме собрался первый учредительный съезд Коми-ижемцев. И буквально через 2 месяца республика была преобразована в автономную Коми-ССР. Смена как имени, так и соответствующих прав на этом не закончилась. И 26 мая 1992 года Верховный Совет Коми принял закон о переименовании Коми-ССР в Республику Коми. И во все эти годы политика социальных преобразований Извятас представлял специфические национальные интересы и потребности коми-ижемцев. Впрочем, как и сегодня. Ижемцы обычно очень бережно относятся к природной среде, потому что вся жизнь у них связана с природой. Это и собирательство, и охота, и рыбалка, и сельское хозяйство. И они очень болезненно воспринимают все это, если кто-то вторгается в эту среду. Федор Федорович, старейший член президиума МОТ Извятас, в основном отвечает в этой организации за экологию. И все эти годы совместно с коллегами находил точки соприкосновения с газовиками и нефтяниками, которые работают в районе. Конечно, экологические трения постоянно идут, потому что мы поправляем, заставляем «Лукойл» делать экологические правильные шаги. Но сотрудничество пошло, район максимально получил где-то лет 5 назад, наверное, около 30 миллионов рублей. Деньги в основном используются на социальные нужды. На трибуне 10-го съезда делегаты от региональных отделений рассказывали про проведенные за 21 и 22 год мероприятия. А неполный зал делегатов и приглашенных внимательно слушал, изредка задавая вопросы с места. По регламенту спикеры выступали недолго, минут по 10, и все же успевали поднять одни и те же вопросы. Плохая вода, вывоз и переработка мусора, газификация сел, плохие дороги и, как вишенка на торте, родной язык. Об обучении коми-языку в школе не сказал только ленивый. Эти вопросы меня напрягают. Мы черный там ижемский диалект. На сегодняшний день, я не знаю, вот вы же не знают, коллеги или не знают, но сегодня, благодаря вот такому комплексному подходу, сегодня линейка учебников коми-языка для 1-4 классов, мы эту работу провели в прошлом году, она была включена в федеральный перечень учебников. Педагоги, коллеги не дадут соврать, что в школе можно использовать только учебники, учебные пособия, которые включены в федеральный перечень. Теперь мы добились этого впервые вот в прошлом году. 1-4 классы у нас зашли в ФПУ сокращенно. В прошлом году мы к 1 сентября издали эту линейку учебников. Школы мы обеспечили. Все эти и многие другие проблемы были внесены в резолюцию съезда и будут представлены для обсуждения как в Госсовете Республики, так и в правительстве Коми. Огромная надежда, что в Госсовете или в правительстве Республики Коми это все рассмотрят. Все резолюции, которые мы, или хотя бы большинство, там были указаны самые основные направления, которые были озвучены на съезде. Вопрос очень важный, вопрос очень значимый, и, конечно, это, может быть, краеугольный камень в деятельности нашего землячества. И, конечно, язык нужно поддерживать, не будет нас, не будет поддержки языка, не будет и нас. Сегодня МОТ Извятас постоянно взаимодействует как с законодательной, так и исполнительной властью района и республики. К тому же в Госсовете 5 депутатов родом с Ижемского района. Они просто озвучили те, скажем так, моменты, которые жизненные, которые определенным образом определяют уклад. Да? Допустим, то же самое проблема с ТКО. Она существует. Понятно, что вот читаешь 89-й федеральный закон по обращению с ТКО, наверное, он по сути правильный, а очень много там недочетов, недопониманий, кто что должен делать, на каком уровне. То есть вот эти игры в пинг-понг, они там в этом законе тоже присутствуют. Поэтому есть о чем подумать, взаимодействие есть, нравится кому-то, не нравится, но оно есть. 10-й съезд Извятас оставил своим лидером Ирину Королеву. За первые 4 года правления общественным движением Ижемка уже успела познакомиться с представителями землячеств как в республике, так и за ее пределами. Совместно с Извятас администрация района проводит как этнокультурный праздник Лут, уже широко известный за пределами России,
так и менее раскрученный в кавычках праздник охотника. А пока Ирина учится сама и учит других. Еще не все получается, как хотелось бы, но есть планы на будущее. И весь район, как, впрочем, и республика, молится не только за себя, за близких, но и Россию в целом. За республику помолимся, чтоб ее не увидел ни друг, ни враг.